Я ждала вас. От вас порохом пахнет. Прошу прощения, Ваше Величество. Войны без пальбы не бывает. Ты в кожу въедается. Хоть конским скребком скреби. Григорий Александрович, вы... Я долго придумывала наше объяснение. С зеркалом разговаривала, а тут слова растеряла. Мне тоже нужно вам многое сказать. Не знаю, получу ли я отпущение грехов, но утаить не могу. Вы знаете слухи обо мне. Не спорьте. Бог видит, что всяких распутства не было и нет. Я буду говорить путанно, не останавливайте меня, пока все не скажу. Я, если бы получила с молодым мужа, которого могла бы любить, то не изменяла бы ему ни с кем и никогда. Но 7 лет после венчания я оставалась девственницей. 7 мучительных лет рядом с холодным, мерзким и пугливым тритоном я ждала, ждала, но не дождалась. Я хотела любить. Хотела любить и быть любимой. Не спорьте. Беда моя в том, что сердце мое не может быть спокойным и сухим ни на час. Граф Салтыков, после Станислава, нынешний король Польши, после графа Орлов. Я разлюбила его. Я в мыслях все о вас думала, но я не могла его удалить. Вы уехали на войну. Григорий Александрович, будьте со мной на «ты». Это слишком. Слишком. Я не могу так быстро. Так разве это быстро? Я много лет в мыслях с вами была. Государыня. Я не тороплю. Нет. Не тороплю. Милый мой, милая, какие счастливые минуты я с тобой проводила. Сколько счастливых часов я провела в мыслях, а ты не знал. Я напугала тебя. Весь мой без остатка.